Всем привет, ребята, с вами я, Ника 71, и сегодня мы будем играть Subway Surf. Тут реклама. Так. Сейчас загрузить. Да как долго загружается? 4, 3, 2, 1. Поехали. О, там ящик. Поехали. Ой. Да, все идет. 2, 1, Так. Опа, халява. Так, о, ботиночка. Перепрыгиваем все. Чанка. Давай. О, я ж точно боксик. Давайте видос. Опять пройти деньги. Дурацкие деньги. Так. Вот. Еще последний раз поиграем. И вот, все. Один кейс. Последний раз. Уже сразу? Не, лучше наверх. Все. Почему соскользнуло? Так. Вот сюда. А, точно, лишь магнит не заметил. Ай, тупик был. Эх. Так. Все. Следующее видео выйдет. Ну, не знаю там. Ну, выйдет. Когда-нибудь выйдет. Всем ладно, всем пока.